Время глобальных перемен пришло на планету. Ветер меняет направление к свету. Иначе не получится, затянет круговорот в свою воронку, где уходит все старое в небытие. Изменения начнутся лишь тогда, мой друг, когда сердце распахнешь и любить начнешь. Себя и ближнего, соседа, планету, мир и все на свете. Только так вольешься в поток новый, только так почувствуешь свежий ветер. Перемены к лучшему случатся в твоей жизни. Эта любовь Бога коснулась твоего сердца. Это чистый свет окрылил твою душу, и крылом к крылу ты летишь с Отцом ввысь, в дом родной и вечный, в обитель рая. Новая жизнь распахнула свои объятия.